Дорогие друзья, я надеюсь, что сегодняшняя передача вам понравились вам наверняка прозвучавшие песни. И вот у нас на столе лежат много фотографий из наших поездок и совместных, фотографии исторические, 20-летней давности, современные. Они напоминают нам о интересных моментах нашей творческой жизни. Говорю нашей, потому что я всегда вместе с ними, вместе с супругой моей Галиной Михайловной, которая поет, и с девчонками, с которыми мы просто не разлей вода. Да и я тоже вместе с ними всегда. И вот Да и мы вместе с вами, потому что у нас есть совместные проекты. Мы же поем иногда с Митрофанной, особенно на районных смотрах, на областных. Мы вместе пели песню о казаке, да? Да. Песня Березки. «Березку» пели, да, вместе. «Плачет белая береза» в прошлом году вместе пели. И это такой интересный опыт, интересная такая практика. Очень даже зрителям нравится, когда два коллектива объединяются, поют песню. И вот, наверное, продолжая нашу встречу вот за чашкой чая, фотографии, так по-семейному, по-простому, по-дружески, давайте споем что-нибудь. Песню, которая просится, и должна сейчас прозвучать. На город спускается вечер, звездочки в небе горят. Со мною не ищешь ты встречи, и первым отводишь свой взгляд. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звезд, сколько в начале мая ты мне приносишь слез. Ночь, голубая ночь, сколько на небе звезд, сколько в начале мая ты мне приносишь слез. Сады цветом яблонь дышали, и майские розы цвели, где мы с тобою встречались, травою следы поросли. Ах, ночь, голубая ночь, сколько на небе звезд, сколько в начале мая ты мне приносишь слез. Ночь, голубая ночь, сколько на небе звезд,
Уважаемые телезрители, если вам понравились прозвучавшие сегодня песни, пишите письма, присылайте свои просьбы. Мы всегда с удовольствием исполним ваши просьбы. И Адрес очень простой. 454, город Челябинск, площадь Революции 4, программа искры камина. До новых встреч!